физике пингвин летать не может. Не то соотношение вес площади крыла. Но видел он над крышею такое, не дай боже, пингвина воспарившего, как горного орла. С глубокого похмелья он картину видел эту и поклянется родиной, что слово не соврет. Махал прощально крыльями пингвин, летящий к свету, летящий вверх ногами и задом наперед. Башка трещала, дрожали руки, летали глюки, пуская звуки из Антарктиды. Покинув льдины на Атлантиду, летят пингвины.